Жил-был некогда на свете некий хан, и была у него единственная дочь. Черствый сердцем этот хан ненавидел нищих и никогда не подавал милостыню, а дочь его была мягкосердечной и щедрой. Она плакала, когда гнали с ханского двора просящих подаяние, и говорила отцу: «Неужто оскудеет твоя казна, если мы дадим неимущему грош, а голодному кусок хлеба? Неужто у нас станет во рту пусто, если угостим бедняка?» Отцу не по нраву были такие речи. Он слушал, слушал, а потом разгневался и сказал: «Если еще посмеешь мне перечить, я выдам тебя за первого попавшегося нищего. Посмотрим тогда, будет у тебя во рту пусто или нет». Вскоре после этого зашел на ханский двор юноша нищий. Едва завидел его хан, схватился за палку. Но дочь, забыв об отцовской угрозе, попросила его: «Отец, не гони бедняка. Если мы уделим ему крошку от нашего стола, мы не обеднеем». Хан окончательно потерял терпение. «Эй!» — крикнул он, «приведите осла!» Осла привели, и хан повелел посадить на него свою дочь и выгнать ее вместе с нищим юношей. «Посмотрим теперь», — напутствовал он дочь, «будет у тебя во рту густо или пусто». Юноша нищий и ханская дочь полюбили друг друга с первого взгляда. Они решили пожениться. «Все бы ладно, да у меня есть одно горе», — сказал юноша. «Моя мать много лет не встает с постели, у нее отнялись ноги. Оттого и хожу я, побираюсь, что не могу оставить ее уйти на заработки». Привез юноша ханскую дочь в горы, к небольшой пещере. «Вот тут-то мы и живем», — показал он. В пещере были голые стены, а на земле, на бедной подстилке, лежала больная старушка. Рассказал юноша матери, как досталась ему в жены ханская дочь. «Что ж, сынок», — вздохнула старушка, — «и мы не всегда были бедными. Твой отец был богатым купцом. Убили его разбойники, ограбили, оставили нас с тобой без гроша. Не горюйте, дети, были бы вы счастливы». Теперь юноша мог оставить мать с молодой женой. Послала его мать к отцовскому другу, одному купцу. «Попроси», — посоветовала она, — «пусть возьмет тебя погонщиком верблюдов в свой караван и даст сколько-нибудь денег вперед». И юноша так и поступил. Нанялся купцу погонщиком верблюдов, а купец дал ему денег для матери и жены. «Будьте наготове», — распорядился купец. «Я и мои товарищи через 3 дня заканчиваем снаряжать караваны». И через 3 дня ушел юноша с купцами в далекий путь. Шли они так долго, что счет дням потеряли. И вот однажды завиднелись впереди желтые пески. То была пустыня, страшное место для путников. Остановились купцы у глубокого колодца на краю пустыни запастись водой. Расстелили на земле ковер, и каждый бросил на него кошелек с золотом. Такова была плата тому, кто полезет в колодец и добудет воду. Но все погонщики отказались. Колодец тот, оказывается, был непростой. Взять из него воду можно было, только спустившись глубоко вниз. А из тех, кто вниз спускался, обратно ни один не подымался. Подумал юноша и решился. «Я полезу», — сказал он, — «будь что будет».
«Не надо», — уговаривал юношу отцовский друг. «Ты погибнешь. Подумай о своей матери». «А без воды погибнем все», — отвечал юноша и, взяв бурдюки, спустился в колодец. Когда набрали воды достаточно для всех караванов, бросили конец веревки вниз, чтобы поднять юношу. Но едва подняли его наполовину, как открылась в стенке колодца щель, и кто-то потянул юношу за руку вглубь подземелья. В подземелье было светло. Там стоял хмурый, худющий, кожа до кости, человек. Перед ним черепаха. Вдоль стен лежали тела бездыханных людей. «Отпустите меня!» — взмолился юноша. «Что дурного я сделал?» «Отпустите! Дома меня ждут старая мать и молодая жена». Посмотрел худющий ему в глаза и говорит: «Я задам тебе 3 загадки. Отгадаешь — отпущу с наградой. Не отгадаешь — останешься лежать, как те, кто до тебя сюда приходил». «Испытаю судьбу», — согласился юноша. «Давай свои загадки». «Что на свете самое сладкое?» — спросил худющий. «Нет ничего слаще, чем губы любимой», — не задумываясь, воскликнул юноша. Лицо у худющего посветлело, и сам он на вид стал вроде бы чуть потолще. А на панцире черепахи появилась трещина. «Что на свете самое приятное?» — загадал худющий вторую загадку. «Сон рядом с любимой», — без запинки откликнулся юноша. Тело худющего еще чуть-чуть пополнело, а на губах заиграла улыбка. А панцирь со спины черепахи упал на земь. «Что на свете самое красивое?» Такова была третья загадка. «Та, которую любишь», — твердо сказал юноша. «Ее лицо прекрасней всего на свете». Тут черепаха встрепенулась и превратилась в красавицу-девушку. Не стало и худющего. На его место стоял статный высокий джигит. «Мы любим друг друга», — сказал он юноше. В ночь после свадьбы околдовал нас злой колдун. Своей преданностью любимой ты снял его заклятие. Пусть все без страха берут теперь воду из колодца, а мы вернемся в родные места. «Эй, пленники, проснитесь, вы свободны!» Крикнул он, и люди, лежавшие без дыхания, ожили и поднялись. «У нас с ними иная, чем у тебя дорога», — обратился джигит к юноше. «А ты подымайся наверх». И он подарил юноше на прощание 2 больших граната. Вытащили юношу из колодца на белый свет. Поведал спутникам о чудесах в подземелье, показал гранаты. Купцы очень удивились. Отдали юноше кошельки с золотыми, и собрались уже было тронуться, как навстречу им из пустыни вышел другой караван, истомленный жаждой в знойных песках. «Поделитесь с нами водой», — умоляли встречные. «Из этого колодца может брать теперь воду любой», — уверял их юноша. Но те купцы не поверили. Они отдали ему кошельки, полные золота, чтоб только юноша достал для них воды. Теперь он не был больше нищим. Все свое золото и 2 граната он доверил начальнику каравана, встречного каравана, и попросил вручить его матери и жене. Вернулся тот караван домой, принес честно и деньги, и гранаты 2 бедным женщинам. Обрадовались они. Разломила дочь хана гранат
думала свекровь угостить, а гранат не зернами полон, а отборным жемчугом. Теперь, когда у них было золото и жемчуг, пригласила ханская дочь самых искусных лекарей, и они вылечили ее свекровь. А потом решила ханская дочь построить к возвращению мужа дворец. Да такой, какого никто не видывал, чтоб один кирпич в нем был серебряный, другой золотой, и так все кирпичи. Возвела свой дворец на горе, напротив отцовских окон. Смотрел хан и дивился, кто это возводит такое чудо. Но сколько ни рыскали его посланцы, не могли узнать, чьих рук это дело. Год минул, 3 пролетело. Вернулся домой юноша с караваном. Вышли мать и жена ему навстречу. Уже все в городе знали, что караван идет. Повели его в новый дом, а он удивляется. «Мы не туда идем», — говорит, — «наша пещера в другой стороне». Ну, юноша тоже вернулся из дальних стран не с пустыми руками. Зажили они счастливо и богато. Прошло время, и жена попросила: «Позови в гости моего отца». Взял юноша подарки и отправился к хану. «Только смотри», — наказала ему ханская дочь, — «возвращайся домой непременно, самой короткой дорогой. У моего отца есть привычка. Скажет: буду завтра, а сам возьмет, да следом и пожалует». Вручил юноше хану подарки. Хан остался доволен. Такого крупного жемчуга он и не видывал. Сказал: «Приеду послезавтра». А как юноша ушел, тотчас велел оседлать скакуна и поехал вслед. Но юноша опередил его. Он возвращался самой близкой дорогой, и к приезду хана был уже дома. Встретили они с женой своего гостя на пороге дворца. Дорогой ковер под ноги постелили, оказали почет. Дочь свою хан не узнал. Она закрыла лицо тонким покрывалом. «Откуда у вас такие богатства?» – удивился хан, разглядывая дворец. «У того, кто щедр, во рту не бывает пусто», – ответила дочь. Опечалился хан. «Так всегда говорила мне дочка», – вздохнул он, а я под горячую руку прогнал ее за это. Где она теперь, узнать бы. Откинула тогда ханская дочь покрывало и призналась отцу во всем. Обрадованный хан велел сыграть пышную свадьбу. 7 дней весь народ на той свадьбе гулял. Давным-давно в стране Индустане, в городе Хамадане, жил на берегу моря бедный человек с женой. Муж собирал выброшенные волнами обломки разбитых кораблей, продавал их на топливо и этим кормил себя и жену. Но не бедность их донимала. Горевали муж с женой о том, что нет у них детей. Однажды, когда собирал бедняк на берегу топливо, выплыла из моря русалка. Голова у нее была как у женщины, а тело рыбье. Она сказала бедняку: «Хочешь, я сделаю так, что у тебя будет сын. Но когда он подрастет, станет юношей, не ты, а я распоряжусь его судьбой. Согласен?» «Согласен с радостью!» – закричал бедняк. Он на все был согласен, лишь бы не погас его очаг. Время прошло. Родила жена этого человека красивого, крепкого мальчика.
Мальчик вырос, превратился в сильного юношу. Теперь он вместе с отцом собирал на морском берегу топливо. Раз, когда он пришел на берег, выплыла из глубины морская русалка. «Пора думать о твоей судьбе», — сказала она. «Я нашла для тебя невесту. Иди по берегу вперед. Там, у высокой скалы, ты встретишь свою суженую». Послушался юноша, пошел, как велела русалка, и увидел, что к высокой скале подлетела белая голубка. Голубка не заметила юношу. Опустилась она на землю и обернулась прекрасной девушкой. Девушка разделась и бросилась в море. Пока девушка купалась, юноша подкрался и схватил ее одежду. Увидев это, девушка подплыла к берегу. «Добрый человек, кто бы ты ни был, отдай мое платье», — взмолилась она. «Как же без него вернусь я в отцовский дом?» Но юноша, как только взглянул на красавицу, влюбился в нее. Он не спешил отдавать одежду. «Возьми мое сердце», — сказал он в ответ. «Обещай стать моей женой, тогда отдам». Юноша тоже полюбился девушке. Она согласилась, он бросил платье и отвернулся, пока красавица оделась. «Как я тебя найду?» — спросил юноша. «Приходи к этой скале сегодня вечером. Под ней откроется вход в подземелье. Спустись вниз по каменным ступеням. На твоем пути будут 3 двери с золотыми засовами. Мимо первой пройди, на вторую не гляди, 3-ю открой. За ней я буду тебя поджидать». Сказала так девушка, превратилась в голубку и улетела. Все сделал юноша, как было приказано. Спустился в подземелье, отодвинул золотой засов, открыл 3-ю дверь, за которой его ждала красавица. Она обняла юношу и сказала: «Я Пери, дочь морского царя. Он правит морями и подземным царством. Нас у него 6 дочерей. Отец позволил нам самим выбирать женихов. Иди к нему, поклонись, попроси меня в жены». Пошел юноша к морскому царю. «Я не против, чтобы ты стал моим зятем», — молвил царь. «Надо только испытать, ловок ли ты и смекалист ли. На первый раз даю тебе такую работу. За 1 ночь вспаши поле, посей на нем пшеницу и собери с него урожай». Опечалился юноша. Ну как за 1 ночь пшеницу вырастить? Пошел к прекрасной Пере. «Не горюй», — успокаивала его девушка. «Мы, все сестры, тебе поможем». Утром проснулся юноша. Лежит он на краю пшеничного поля, хлеб сжат и в копны уложен. Пошел к морскому царю, доложил: «Так, мол, и так, твой приказ выполнен». Царь остался доволен, похвалил юношу. «Молодец! А теперь, копны не разбирая, зерно вымолоти и в закрома засыпь». Тут юноша сам смекнул, что ответить. «Дай мне, — говорит, — 30 000 мышей. Они все до зернышка выберут, и ни одного снопа с места не сдвинут». Ответ понравился царю. «Хорошо, — воскликнул он, — а теперь последняя задача. За ночь развесь на кровле моего дворца
30 тысяч колокольчиков. Пусть утром их звон меня разбудит. Я развешу колокольчики, пообещал юноша. Дай мне только в помощь 30 тысяч ласточек. И этот ответ царю понравился. Царь нашел, что жених достаточно смекалист для его дочери, и согласился выдать Пери за него замуж. Назначили день свадьбы, созвали гостей, устроили богатый пир. Зажили молодые в любви и согласии. Но Пери видела, что мужа одолевает тайная забота. Начала она его расспрашивать, и он сознался. Скучно ему без отца и матери, хочет он к ним вернуться. Призадумалась царевна. Мой отец никого из своего царства на белый свет не выпускает. Но если ты так хочешь, мы убежим вдвоем. Позвала Пери своих служанок и приказала им: когда утром придут звать меня к завтраку, ответьте за меня. Я еще не встала. Придут второй раз, скажите: встаю. А в третий раз придут, скажите: одеваюсь. И ночью Пери с юношей ушли подземным ходом и выбрались на белый свет. Утром послал морской царь звать дочь к завтраку. «Я еще не встала», — ответила за нее служанка. Ждал царь дочку, не дождался, послал во второй раз. «Встаю», — отозвалась за Пери вторая служанка. И опять ждал царь, не дождался. Послал в третий раз. «Одеваюсь!» — крикнула за Пери третья служанка. Долго ждал царь понапрасну. Догадался, наконец, что сбежала его дочка и зять. Взял волшебное зеркало, посмотрел. Беглецы уже на белый свет выбрались, далеко ушли. Увидела Пери, догоняют их царские слуги. Сказала: «Я стану мечетью, а ты будь мулой». И выросла на том месте, где они стояли, мечеть, а в ней читал Коран мулла. Вбежали царские слуги в мечеть, спрашивают: «Не видел ли ты, мулла, царевну Пери с мужем? Они только что скрылись за горой». Помчалась погоня по ложному следу и ни с чем не вернулась. «Кто вам в пути встречался?» — спросил морской царь. «Один мулла в мечети», — ответили слуги. «Эх вы, ротозеи!» — рассердился царь. «Зовите ко мне визиря». Отправился сам царь с визирем в погоню за дочкой. Оглянулась Пери, видит, догоняет их отец. «Ты стань селезнем», — сказала она мужу, — «а я буду озером». И разлилось в том месте, где они стояли, озеро, а по озеру плавал селезень. Кинулся царь селезня ловить, да не тут-то было. Только к озеру подойдет, озеро отступает, селезень уплывает. Устал морской царь, умаялся, махнул рукой и обратно повернул. А Пери и юноша дальше пошли. Долго ли шли, коротко ли, кто знает, но вернулся все же юноша к отцу с матерью. То-то было счастье у родителей. Сыграли они сыну свадьбу. Я на той свадьбе был, подарили мне 3 румяных яблока, одно я сам съел, другое отдал тому, кто сказку слушал, а третье тому, кто сказку запомнил. Жили-были однажды муж с женой, и не было у них детей. Как-то вечером вздохнула жена: «Ну хоть какое-никакое дитятко иметь,
пусть даже горшок с цветком. Глядь, а на подоконнике и впрямь цветочный горшок стоит. Годы проходят, растет базилик, а вместе с ним растет и горшок. И вот стал горшок величиной с котел, а цветок с ореховый куст. Случилось однажды проходить мимо царевичу. Увидал он базилик на окне, и полюбился чудесный цветок царевичу. Постучался он, высунулась на стук женщина из окна. Вот царевич ее и спрашивает: «Отдай мне цветок, тетушка, ничего не пожалею, сколько не попросишь». Задумалась женщина, и горшка жаль, и разбогатеть хочется, но отдала все-таки цветок за 1000 флоринов. Принес царевич горшок во дворец, поставил его на окно в своей комнате и стал поливать утром и вечером. А нужно вам сказать, что царевич тот имел обыкновение ужинать в одиночестве. И в тот самый день, когда он принес базилик, накрыли ему слуги стол, как обычно, уставили его разными яствами, а потом ушли и оставили царевича одного. Вот поел-попил царевич, цветком своим полюбовался, а потом лег и уснул. В головах его горела свеча, а в ногах лампадка. Только царевич уснул, вышла из базилика девушка, краше в мире не сыскать. Отведала угощение, а потом взяла лампадку и поставила ее в головах, взяла свечу и переставила ее в ноги. Проснулся утром царевич и видит: яства все съедены, лампады со свечкой переставлены. Не знает, что и подумать, дверь-то на запоре. На другой вечер вновь тоже. Тогда решил царевич не спать и караулить незваного гостя. Видит, вышла из базилика девушка, краше в мире не сыскать. Поела, попила, и только начала свечу с лампадой местами менять, он ее за руку и схватил. «Зачем ты, мой светик, прячешься? От кого хоронишься?» «Ты меня увидал, — отвечает девушка, — тебе мною и владеть. Но смотри, никому меня не сказывай». «Хорошо, будь по-твоему, — согласился царевич и наказал слугам с тех пор накрывать стол на двоих. Так прошло несколько месяцев, и случилось царевичу отправиться с отцом на войну. Тогда позвал он мать и дал ей наказ: вечером и утром цветок поливать, лучшее кушанье в комнате оставлять, дверь же всегда на запоре держать. Сказал царевич и девушке: «Не печалься, милая, я не задержусь, скоро буду». Вот уехал царевич, а мать исправно исполняла его наказ. Вечером и утром цветок поливала, лучшее кушанье в комнате оставляла, дверь же всегда на запоре держала. Нужно сказать, что царевич наш был обручен с дочерью визиря. А с тех пор, как появилась девушка из цветочного горшка, разонравилась принцу его невеста. Перестал он бывать у нее и совсем позабыл, будто и не было никакой невесты вовсе. Дочь визиря терялся в догадках, жениха словно подменили. И вот, когда царевич уехал на войну, жена визиря с дочерью отправились в царские палаты подружиться, покумиться с царицей, а заодно и выведать, что случилось во дворце, почему царевич так переменился. Пришли, посидели чуть-чуть, а потом пошли гулять по дворцу, в комнаты заглядывать. А как приблизились к закрытой комнате, жена визиря толкнула дочку в бок. Та и говорит сладким голосом:
Дозволь, царица, хоть одним глазком поглядеть на женихову комнату. Царица открыла дверь, а визирева дочка туда влетела. Смотрит, у окна, что на море глядела, девушка сидит, волосы золотым гребнем чешет. И если волос из гребня падал, тотчас в море золотой рыбкой оборачивался. Тут смекнула визирева дочка. Надо же, да жених-то мой девушку в своей комнате прячет. Так вот отчего он знать меня не хочет. Подбежала она к девушке и толкнула ее в море. Да не утонула красавица. Проходило в тот час солнце на закат. Подхватило оно девушку на свои золотые лучи и перенесло красавицу прямехонько в дом своей матушки. Вот пришло время поливать цветок. Открыла царица комнату, а базилик-то увял. Пришла вечером, совсем засох цветок, и яства не тронуты. Царица себе места не находит. Ключевой водой цветок поливает, а все без пользы. Тут и отец с сыном вернулись. Побежал царевич в комнату, открыл дверь, и что же видит? Увял, засох базилик. Заплакал он, запричитал и мать упрекает. «Почему, матушка, не поливала ты мой цветочек, а бросила его, и он засох, увял?» «Поливала я его, дитятка, в толк не возьму, что стряслось, почему засох, увял?» Или чужой, кто приходил в комнату? Никого чужого, клянусь тебе. Заходила только сюда разочек, твоя невеста с матерью. Догадался тут царевич, что произошло, и с горя тяжело заболел. Хотела дочка визиря прийти его проведать, но царевич прогнал ее прочь. А девушка из цветочного горшка, краше в мире не сыскать, живет-поживает у солнца, и что ни день у него спрашивает: «Как там царевич поживает? Не пришел ли еще с войны?» «Нет, не вернулся еще, живи себе спокойно», — отвечало солнце всякий раз, но однажды сказала по-другому: «Вернулся твой царевич, но сразил его тяжкий недуг». Лучшие лекари понять не могут, что за болезнь его сушит. Не ест, не пьет, а лежит и смотрит, не отрываясь, на засохший базилик. Думаю, недолго ему осталось жить. «Солнышко, милое!» — взмолилась девушка. «Прошу тебя, завтра поутру, как соберешься из дому всему миру светить, захвати меня с собой. Посвети ты царевичу в окно, упадет луч на цветочный горшок, а я получу, побегу, в горшок прыгну». Все, о чем просила девушка, солнце исполнило. Только девушка в цветок вошла, зазеленел, расцвел базилик и стал краше прежнего. Лишь увидал царевич, что базилик ожил, так и болезнь свою забыл. С кровати вскочил, радуется, смеется, вечера ждет. Вот и вечер настал. Пришли слуги, принесли, как обычно, стол с яствами. Запер царевич поскорее дверь. Вышла тут девушка из базилика, краше в мире не сыскать. Села напротив царевича, и повели они разговор да беседу. Быстро ночь пролетела, а наутро объявил царевич о свадьбе. И жил он со своей возлюбленной счастливо долгие годы. А злую дочку визиря с матерью выслали прочь из города.